Альфик, что ругаешься, что возмущаешься? Да нет, ты просто куда хочешь. Просто куда хочешь, да, Альфик? Хвостик отрастает у меня. Альфик в 2 раза точно вырос. У него появилась уже клетка. Да, Альфик? Но с сыном Альфик будет тусоваться здесь. Оп-оп. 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 Альфик. Пушочек отпал уже он на голове. Такой однопушковый стал. Теперь